Всем привет! Вот решили зажечь наш камин. Еще его весной ни разу не сжигали, еще только в начале зимы топили. Последний раз, когда не было отопления. Так что пойду сейчас за дровами. Вот у нас куплена корзинка специальная. Еще новая. Ни разу тут дрова не лежали. Пойду схожу в дровник и принесу дрова. Дровник. Так. Дровишки тут. Это старое, от старых хозяев осталось железное, но у нас теперь симпатичное. Вот дрова есть. Возьму еще щипцы, чтобы поправлять, если что. И совок. Не знаю, совок. Пока не буду брать совок. Так. Еще надо зажигалку найти. А она стоит здесь, чтобы зажечь этот костер завтра. Такая синенькая. Вот я иду. Да, дровишки принес. О, ничего себе. Смотри, какая тут пчела. Ни хрена себе, еще одна. Смотрите, какие тут пчелы. Ничего себе. Это жуки какие-то. Вообще не знаю, такие здоровые. Наверное, через трубу залетают. Так, тут задвижка. Открываем. Наверное, эту задвижку. Открываем сейчас. Дров наложим. Беру такую штучку. Специальную для розжига. Кладу. Ну и вуаля. Красота. Дровишки убираем. За диванчик. Пускай тут стоят. Вот. Довольно быстро разгорается, в принципе. Дым идет, но, наверное, труба еще холодная. Может, она влажная. Дыма уже вроде меньше. Горит неплохо. Вот. Будем сидеть при камине сегодня. А кому нравится, подписка и лайк. Да, Томочка? Томочка спать хочет уже. Иди ко мне, хороший. Да. Иди ко мне, сладкая. Томусик. Короче, я так давно не зажигал этот камин, что забыл, что то это приток воздуха, а заслонка находится вот здесь. И теперь дыма нету. Отлично.